Продолжаю обзор мультитула Lizamat Juice CS4. В предыдущем видео мы остановились на ножницах. Так вот, ножницы здесь хорошие. По крайней мере, за время пользования данного мультитула у меня никаких нареканий к ним не было. Они достаточно хорошо режут как бумагу, так и остальные. Ну вот, попробуем на примере материи. Достаточно легко, вообще никаких проблем не возникает. Ножницы очень хорошие. Они и больше, чем у его старших братьев. Как там у Вейва, Чарджа. Режут отлично, видите, да? Вот. Ну вот есть у меня резиновый такой шпагатик, жгут. Сейчас его тоже в примере резины покажу. Ну вот. Отлично режет вообще. Вот такие вот ножнички. Ну, пилу я тестировать не буду, но скажу, пила здесь достойная. К примеру, вот такой вот брусочек, чтобы его распилить, достаточно 1-1,5 минуты. Справляется на ура. Неохота не мусорить здесь просто. Ну, пилит очень. Пила хорошая здесь, рабочая. Там где-то когда-то вот сучки на рыбалке мне не раз доводилось спиливать там аргатурки под удочки. И так на природе, на отдыхе. Помогает, пила хорошая. Ну и в заключение. Накладки выполнены у него из алюминия, анодирование серого цвета. Сам мультитул выпускается в двух вариантах цветов. Это вот такой вот серый и синий. Но мне почему-то понравился серый, так как вот на нем даже есть царапины, а их практически не видно. На синем покрытии это все бы сильно бросалось в глаза. Вот, сам мультитул неразборный. Ну, я думаю, в процессе эксплуатации не возникнет какого-то желания его разбирать. Надежные лайнеры внутри скелетизированы для облегчения конструкции. Хороший. Мне нравится. Ну все, всем спасибо. В следующем обзоре я еще пока не решил, либо поговорим о бинокле. Мне вот буквально 3 месяца назад мне пришел бинокль Redfield. Либо она же китайском Tenacious, я его называю Tenacious. Ну, протестируем его на войлоке. Все, всем спасибо, всем пока.